Параллельно с продовольственной продукцией в России сейчас уничтожают цветы из Голландии. Официальная причина – в них обнаружены опасные паразиты. Неофициальная все та же – контрсанкции. Момент выбран не случайно. Час пик цветочной торговли перед началом учебного года. 90% букетов в Россию завозят из-за рубежа. Розы уже стали дефицитом и практически исчезли из ассортимента. В последствиях цветочных санкций разбирался собственный корреспондент RTVI в Москве Николай Старобахин. Этих голландских пассажиров уже неделю. Каждый день трясут на таможне. Розы и тюльпаны теперь не въедут в Россию, пока их не проверят под микроскопом. Букет, не прошедший этот тест, отправляется не на прилавок, на костер. С понедельника Россия ввела для голландских цветов усиленный фитоконтроль. Проверяют каждую фуру и каждую партию цветов. Свежесрезанные цветы, прибывшие из Голландии, зараженные западным калифорнийским трипсом. Россельхознадзор уверяет, именно голландские букеты сплошь и рядом заражены микроорганизмами. Об этом знали и раньше, но какое-то время еще терпели. Цветы проверяли выборочно. Сейчас терпение лопнуло. Голландская территория так изрядно запущена в смысле зараженности карантинными для России организмами. То есть размножились живые существа, то, что называют козявками в просторечии, которые могут нанести вред нашему сельскому хозяйству. Чиновники уверяют, без красивых букетов Россия не останется. Ведь и проверкам подвергают не все цветы, привозимые из Голландии, а только те, что были там выращены. Но в специализированных магазинах этот оптимизм не разделяют. Здесь уже начинают сокращать ассортимент и переписывать ценники. Запасы голландских роз почти распродали и спешно решают, чем их заменить. Пресловутый российский производитель точно не справится. Лишь каждый 10-й цветок на рынке отечественный. Впрочем, и те букеты, что успешно проходят проверку на таможне, из-за остановки и переупаковки теряют в качестве и растут в цене. Уже меняются цены. Со вчерашнего дня голландские розы стали дороже примерно на 40% по нашим оценкам. Если произойдет полный запрет голландского цветка, ситуация будет совсем неразрешимой, потому что все летние цветы, которые мы с вами сейчас имеем на наших прилавках, это ромашки, колокольчики, гортензия, это все везется на самом деле из Голландии. Наш российский производитель просто не покроет такое количество и качество цветка. Масштабные цветочные проверки не обрадовали и российских поставщиков, ведь и местные комплексы саженцы получают из Голландии и теперь не думают о проблемах конкурентов, а переживают за свой товар. Простые жители надеются, что хотя бы к 1 сентября проблему как-то смогут решить. Конечно, я плохо отношусь к этому, потому что мы дарим цветы, дарим с удовольствием, нам это нравится. И я бы очень не хотел, чтобы это традиция еще советская, старая традиция, чтобы она куда-то ушла. В Европе цветы дарят намного меньше. Уничтожать прямо на таможне – метод для России опробованный. Уже неделю так поступают с санкционными продуктами. За это время сотни тонн еды отправлены в утиль. После президентского распоряжения регионы, словно соревнуясь друг с другом, рапортуют. В Подмосковье раздавили свежие яблоки, в Белгородской области уничтожили 10 тонн сыра, Тюмень утилизировала запрещенный перец. 350 тысяч жителей уже подписали петицию с просьбой прекратить уничтожение продуктов, а Общество защиты прав потребителей обжаловало президентский указ в Верховном суде. И даже депутаты высказали недоумение. По-человечески жалко уничтожать продукты, которые можно было бы использовать для того, чтобы поставить нашим нуждающимся людям, в том числе в дома, где живут сироты, дома инвалидов. В ответ чиновники говорят, продукты поступают контрабандой, есть их опасно. Но, кажется, этим словам в стране не верят. Недаром в интернете шутники предлагают личные услуги по уничтожению еды из Европы. Николай Старобахин, Владимир Липатов, RTVI, Москва.